Давным-давно на белом свете жили не только глупые короли и прекрасные принцессы, не только страшные лесные разбойники и веселые бродячие артисты, но и гениальные сыщики. А вот и один из них. Oh, yes. Я гениальный сыщик, мне помощь не нужна. Найду я даже прыщик на теле у слона. Как лев, сражаюсь с драки, брожусь я, как пчела. А не как у собаки, а глаз, как у орла. Черный кабриолет в клубах пыли мчался по дороге к королевскому замку. Oh, yes. Руки моей железной боятся как огня. И в общем бесполезно скрываться от меня. Провор, не макати, принос, левей вала. А ню, как у собаки, а глаз, как у орла. Гениальный сыщик был срочно вызван во дворец по совершенно секретному делу. Oh, yeah. Бывал я в разных странах, и если захочу, то поздно или рано я всех разоблачу. Как мышь, крадусь во мраке, плыву как камбала. А нюх, как у собаки, а глаз, как у орла, оу, oh, yes. Дело-то в том, что в эту ночь глупому королю приснился кошмарный сон. Ему снилось, что его дочь, единственная наследница престола, сбежала из дворца вместе с трубадуром и его друзьями-бродячими артистами. Когда же его величество проснулось, то оно обнаружило, что его дочь, единственная наследница престола, действительно сбежала из дворца. Начался ужасный переполох. Ну, задетик нынче право, никакой на них управы. Мы свое здоровье тратим, но на это наплевать им. Такая-сякая сбежала из дворца. Такая-сякая расстроила отца. Придворные осуждали ее высочество, а король был прямо-таки безутешен. Детям много надо, им бы танцы до упада, и мы песни до рассвета, а до нас дела нету. Такая-сякая сбежала из дворца. Такая-сякая расстроила отца. Наше наказание дали им образование. Стали дети непослушны, но без них ужасно скучно. Такая-сякая сбежала из дворца. Такая-сякая расстроила отца. И вот тут-то перед глупым королем предстал гениальный сыщик. Высокая королевская награда! Вот что ожидало сыщика, если он разыщет беглянку и вернет ее во дворец. И гениальный сыщик немедленно отправился по следам бременских музыкантов. Ничего не подозревая о том, что произошло во дворце, наши веселые друзья устроили привал на зеленой лужайке у реки. Трубадур сочинил новую мелодию, да такую замечательную, что просто не было слов. Ba-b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 a
Осел отдыхал от дальней дороги, прислонившись к стогу сена. Кот и петух удили рыбу, а пес готовил вкусную уху в походном котелке над костром. Принцесса собирала букет из красивых лесных цветов недалеко от лужайки. И хотя друзья не видели ее за деревьями, они все время слышали ее звонкий голосок. И тут друзья увидели, как какой-то незнакомец в черных очках, выскочив как из-под земли, схватил прекрасную принцессу и исчез за деревьями. Взревел мотор. Черный кабриолет на полной скорости вылетел из лесу и помчался по дороге. На всякий случай гениальный сыщик решил взорвать за собой мост через речку. Мост перевернулся в воздухе и упал на прежнее место. Это наши друзья бросились в погоню. Гениальный сыщик понимал, что если он не уйдет от погони, ему будет больно об этом вспоминать. Он решил заложить на пути бременских музыкантов мину замедленного действия. И это ему не помогло. Но, к счастью для сыщика, королевский замок был уже близко. Рубадур понял, что им не догнать кабриолет. Нюх, как у собак и оглас. Схватил походный котелок. Акула. И швырнул сыщика. Yes. Только и смог сказать сыщик, с трудом снимая железный котелок со своей гениальной головы. А друзья-музыканты с разгона врезались в ворота замка, которые захлопнулись у них перед самым носом. Глупый король вручил гениальному сыщику обещанную королевскую награду, плачущую принцессу запер на ключ и строго-настрого велел страже охранять все входы и выходы во дворце. Наступила ночь. Несчастный трубадур просто не находил себе места, бродя под высокими стенами замка. Взошла луна, и трубадур запел в надежде, что любимая услышит его. Луч солнца золотого зимы скрыла пелена. Нами снова вдруг выросла стена. Ночь пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет, пора ненастное, солнце взойдет, солнце взойдет. Петь птицы перестали, свет звезд коснулся крыш. Час грусти и печали, и голос мой услышь. А-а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 -
пусть пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет, пора ненастное, солнце взойдет. Солнце взойдет. Солнце взойдет. И, конечно же, прекрасная принцесса не могла не услышать любимый голос. Солнце взойдет. Солнце взойдет. Она села за клавесин и подхватила мелодию серенады. Но тут появился глупый король. Ах ты, бедная моя труба-дурочка, ну смотри, как исхудала фигурочка. Я заботами тебя охвачу. Ничего я не хочу. Состояние у тебя истерическое. Скушай, доченька, яйцо диетическое. Или, может, обратимся к врачу? Ничего я не хочу. Ах, принцессочка моя, горемычная, скоро будут здесь певцы заграничные. Выбирай любого, все оплачу. Ничего я не хочу. Принцесса захлопнула крышку клавесина. Вы, наверное, думаете, что пока трубадур пел свою серенаду, друзья ничего не предпринимали для спасения принцессы? Нет! Конечно, вы так не думаете! Как только трубадур запел свою серенаду, петух перелетел через высокую стену замка, спустился на карниз и заглянул в окно комнаты, где томилась прекрасная принцесса. Петух видел и слышал все. Он понял, что глупый король пригласил модных заграничных певцов в надежде, что принцесса забудет своего трубадура. Петух поторопился предупредить друзей о коварных планах короля, слетел с дворцового карниза на землю и вдруг был схвачен какими-то темными личностями. Друзья с нетерпением ждали возвращения петуха из разведки. Когда в городской стене открылся потайной лаз, и оттуда появились страшные лесные разбойники во главе со своей атаманшей. Пусть нету ни кола и ни двора, зато не платят королю налоги работники ножа и топора. Романтики с большой дороги не желаем жить. Эх, по-другому не желаем жить. Ух, по-другому ходим мы, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю родному. Прохожих ищем с ночи до утра. Чужие сапоги натерли ноги работникам ножа и топора. Романтикам с большой дороги не желаем жить. По-другому не желаем жить. По-другому ходим мы, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю родному. Бременские музыканты, притаившись, наблюдали за разбойниками.
она лижет пятки, языки костра. За что же так не любят недотроги работников ножа и топора? Романтиков с большой дороги не желаем жить по-другому. Последним вылез разбойник, который держал под мышкой бедного петуха. По-другому ходим мы по краю, ходим мы по краю, ходим мы по краю. Ура! Ура! Это наши друзья окружили разбойника. Он с перепугу выпустил петуха. Дному! И бросился на утёк. Так наши герои, как это всегда бывает, совершенно случайно получили возможность проникнуть в город через разбойничий лаз. Утром его величество глупого короля разбудили шум, крики и хохот, доносившиеся с площади перед дворцом. Король вскочил с постели, напялил парик и корону и распахнул ставни. Залитая солнцем площадь была до краев заполнена народом. Посреди площади возвышалась неизвестно кем сооруженная эстрада. Взгляду потрясенного короля предстало удивительное зрелище. Четыре фигуры, одетые невероятным образом, очевидно отражающим крик самой последней моды, судя по всему, явно иностранцы, поклонились его величеству и, перекрикивая друг друга, запели. Весь мир у нас в руках, мы звезды континентов, разбили путь в враг проклятых конкурентов. Мы к вам заехали на час. Привет! Жур! Hello! А ну скорее любите нас, вам трудно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши. Повсюду обеспечен и золото течет рекой нам навстречу. Мы к вам заехали на час. Пригласить знаменитых иностранных гастролеров посоветовал гениальный сыщик, но король не предполагал, что они приедут так быстро. Король-отец и гениальный сыщик насильно усадили принцессу на центральном балконе высокое кресло, а сами сели по бокам. Надо ли говорить, что под видом приглашенных знаменитостей выступали наши старые знакомые? Осел, пес, кот и петух, которых не узнала даже принцесса. Едва раскроем рот, как все от счастья плачут, и знаем наперед, не может быть иначе. Мы к вам заехали на час. Бонжур! Hello! А ну скорее любите нас. Все были прямо-таки ошарашены таким необыкновенным концертом, и поэтому неудивительно, что никто не заметил, как трубадур проскользнул мимо королевской охраны и проник во дворец. Верные друзья продолжали концерт, чтобы отвлечь на себя внимание и помочь трубадуру освободить прекрасную принцессу. Они старались усыпить бдительность короля и сыщика и запели на иностранный манер. Баю, баюшки, баю,
ложусь с краю и спокойно засыпаю. Я спать у стенки, упираются коленки. Лягу я на край. Не ложись, лучше не мешай. Не ложись, лягу так и знай. Не ложись, не ложись, придет серенький волчок. Бременские музыканты разошлись не на шутку. Тем временем трубадур оказался за спиной у принцессы, и вдруг... Ай-яй-яй-яй-яй! Со сла упали его модные иностранные брюки, и все увидели обыкновенный ослиный хвост. Король схватился за голову, сыщик за пистолеты, а трубадур за края ковровой дорожки, на которой стояло кресло принцессы. Трубадур с силой рванул ковер на себя. Принцесса оказалась в объятиях трубадура. Они выбежали из дворца и ловко вскочили на повозку. Друзья снова были вместе. Народ распахнул ворота, и повозка помчалась по дороге прочь от королевского замка. Толпа расступалась, пропуская бременских музыкантов, и сразу же смыкалась плотной стеной перед стражей во главе с гениальным сыщиком, не давая преследовать своих любимцев. А повозка катилась все дальше и дальше, и друзья не знали, какие новые приключения ждут их впереди.